Сотрудниками Одесской милиции в рамках проведенного комплекса оперативно-розыскных мероприятий был установлен и ликвидирован устойчивый канал поступления огнестрельного оружия на территорию нашего региона. В ходе уголовного производства были проведены обыска, в результате которых было изъято более 15 единиц огнестрельного оружия, в частности пистолетов различного производства, как отечественного, так и зарубежного. Также были обнаружены изъяты три карабина, два ружья, более пяти с половиной тысяч патронов. В настоящее время открыто уголовное производство по статье 263 Уголовного кодекса Украины. Задержанный гражданин в порядке статьи 208 УПК Украины находится в изоляторе временного содержания. Проводятся дополнительные мероприятия по установлению всего круга лиц, причастного к незаконному обороту огнестрельного оружия на территории Одесской области. А я их заснял все. А, О, видишь, а ты, а ты боялся. Сливай доллара. Карточки. Карточки надо изъять, те, на которые переводы делались. Вы закончили обувь? Где? В машине. Не, ну Фото. вот. Ну вот так, я пофотографирую сама, заканчиваю. Зраки, Форд 9 р Ты маленький, да, женский какой? Да. Нет. Травматический. Документы есть, И магазин. Запасной. Так, все, да? А, тут ножи еще. Фонарики фонарик есть, достань фонарик. Ой. Ого, блядь, как умудрилось. Фор. Uh -huh. Что находится здесь? Yeah. Пистолет. Боевой это Так, это Боевой. Куда мы ну, снимаем, я буду внимать